Пока меня водили по разным врачам, причем это было и в детстве, и уже в юном возрасте уже, и пока я не научилась голодать, то есть это так, как я первый раз избавилась от аллергии, у меня ничего не получалось. То есть врачи вообще не понимали, что со мной происходит. Они пробовали разные специальные какие-то там не болтушки, а переливание крови мне делали. То есть меня избавляли от аллергии, я уже опускаю все медикаменты. Потом были какие-то пивные дрожжи, которые ужасно совершенно пахли, их невозможно было совершенно, конечно, употреблять. И якобы все строилось на том, что восстановить обмен веществ. На самом деле это действительно правильно. Восстановить обмен веществ никогда не лишнее. Но каким образом? Если есть когнитивная подоплека у аллергии, значит ничего у вас не восстановится. Это невозможно, потому что вы все время будете тестировать. Пока вы не поймете, на чем базируется ваша аллергия, вы будете постоянно ее тестировать. В этом, кстати, заключается как раз то, почему иногда мы снимаем симптомы, и мы полностью сняли, мы поняли, почему симптом вот именно так себя проявлял, и в конце концов вдруг раз, и там через 3 года он опять возвращается. Почему? Но слава богу, что есть когнитивная психология, с которой можно как раз поговорить. Мы потом поговорим, какие именно методы есть. Я приведу, и я еще, наверное, закончу сначала вот с этим кейсом. Почему именно нос? Да? Оказывается, опять же, это обратная инженерия аллергии. Оказывается, я реконструировала эту аллергию уже позже, когда я уже могла это делать, когда я уже стала специалистом. Оказывается, нашлось следующее. Поскольку ребенок сам растет внутри своей семьи, семья это должна быть тыл, если тебя там долбают, выравнивают, говорят, ты должна быть хорошая, значит тыла уже никакого нет. Тебе отказывают быть самой собой. Но моя мама отказывала не только себе, не только моему папе, но еще и мне. Я обнаружила, что мама это как бы такие вещи, которые кажутся совершенно не связанными, но это такие вещи как раз появляются в когнитивной терапии. Моя мама всегда говорила про папу. У него самая страшная болезнь – это насморк. А у меня в голове возникло, как здорово, что самая страшная болезнь – это насморк. По сути дела, я выбрала, конечно, несознательно, а подсознательно, что уж если чем-то болеть, то не чем-то страшным. Я вообще считала себя вообще зожником, и моя мама считала, что мы вообще там не можем. У нас такой сильный иммунитет, что в нашей семье нельзя ни страдать, ни психическими болезнями, ни физическими болезнями. То есть я всю жизнь выросла так, что я знаю, что я здоровая. И самое страшное – это насморк. Вот вам, пожалуйста, подоплека аллергии. Ну, коротко скажу, почему папа чихал, это как бы тоже. Это часть той части, забегая вперед. Такие осознания проходят не сами по себе, это не просто придумки, это не просто метафоры. Такие осознания приходят через такой, например, метод, как интегральные расстановки. Когда ты становишься каким-то человеком, то есть у тебя возникает какая-то логическая цепочка, а почему это так случилось, а откуда, а когда были стрессовые болевые моменты, и вот там возникает эта аллергия. То есть у аллергии есть какая-то имена, фамилии, какие-то хвосты, какие-то неразрешенные проблемы. Папа выбрал чихать. Он так чихал, он так громко чихал, что я не всегда могла понимать, почему папа так чихал, пока у меня не случилось это со мной, пока я так сильно не выплескивала из себя все, что должно было выплеснуться. То есть это когнитивное и физическое.